Привет-привет, я Ариес, и это мой влог про похудение не только. Зима — это время заказов, и у меня сейчас пошла такая пора. А ты уже снимаешь? Сегодня мы отправляемся в небольшое путешествие. Это, конечно, не кемпинг, но мы едем в лес, потому что нам нужны шишки. Для Нового года решила делать игрушки с помощью шишек и лент. Потом обязательно покажу, что из этого выходит. Пробираемся сквозь лесную чащу. Впереди все выглядит не особо радужно. Тоже что-то нашел? Сбежала. Ну, посмотрим, сколько у нас в итоге выйдет добра.